Мега представляя. История, сокровищница наших деяний, свидетельница прошлого, пример для настоящего и поучение для будущего, сказал Сервантес, или полная чушь, как утверждал Генри Форд. Жить без истории – значит жить без своего рода памяти. Без истории отдельные люди, семьи, племена и целые народы как бы не имеют корня, не имеют прошлого. Их настоящее лишено основы, да и смысла. Из истории можно почерпнуть множество уроков. По утверждению одного философа, те, кто забывают свое прошлое, неизбежно его повторяют. Знание истории дает представление о существовавших в прошлом цивилизациях, позволяет сделать поразительное открытие, познакомиться с удивительными людьми и различными мировоззрениями. Но чтобы из истории можно было извлечь ценные уроки, в основе этой истории должна лежать правда. А узнав правду, приходится ее признавать, даже если она горькая. Иногда история не просто пишется предвзято, но намеренно фальсифицируется. И это не новомодное веяние. История скажалась еще в древности, например, в Древнем Египте и Ассирии. Гордые тщеславные фараоны, цари и императоры хотели предстать перед потомками в выгодном свете. Достижения, как правило, преувеличивались, а неприглядные или позорные факты, как, например, поражение в битве, сглаживались, удалялись из аналов или же о них не сообщалось совсем. Эпоха СССР содержит массу примеров фальсификации истории и замалчивания исторических фактов. Подобные искажения, вплоть до сжигания неугодных власти книг, были в порядке вещей при многих правящих режимах. Так является ли объективной наука-история? Можно ли предсказывать будущее, опираясь на прошлое? И нужно ли, кто напишет нашу историю? Настоящая история через несколько секунд в этой студии. Это смарт-шоу «Я, Игорь Пупков». Здесь гости смарт сегодня. Юрий Юзич. Историк, публицист, почетный член Спудейского братства Национального университета Киева могилянская академия. Один из основателей Всеукраинской молодежной общественной организации Фундация региональных инициатив, член Первого совета. Сопредседатель Всеукраинской молодежной организации Пласт. Юрий Ирхин. Психолог-криминолог, кандидат психологических наук, доцент. Начальник кафедры прикладной психологии Национальной академии внутренних дел. Эксперт по исследованию паранормальных явлений. Сфера интересов. Этнопсихология, психолингвистика, парапсихология, социальная психология. Автор более 150 научных трудов. Виталий Загоруйко. Сценарист, режиссер, документалист. Автор более 100 исторических телевизионных программ и документальных фильмов. В 2012 году на всеукраинском телефестивале Открой Украину, его документальный фильм Служба безопасности ООН. Закрытые двери победил в номинации Наша история и признан лучшей патриотической телеработой. В начале программы я задаю короткий лицепрос. Да, нет, ответ ваш, от вас жду. История это наука, Юрий. Да. Так. Наука. Так, окей. Хорошо. А мірова історія строїться на строгих научних доказательствах, скажімо так. Ну, з цього приводу є анекдот один. Що французька, ну німецька наука це така дуже докладна, і її можна коротко характеризувати там як перші том книги, деякі аспекти нижньої челісті слона. Французька наука вона популярна і відповідно книжки, які виходять в них називаються популярно. Про слонів, і є американська наука, яка дуже така легка, і в них можуть видати навіть комік, комікс, який буде називатися Все про слунів. Приблизно може це так просто, але приблизно десь так само можна відрізняти різні історичні школи, які існують у світі, і тексти, які вони готують так само. Тобто ми просто приймаємо на віру передані нам предшественниками матеріали? Так. ну. Вот Юрий, к вам вопрос. Э, скажите, вот если история вот, меняется там на протяжении э, жизни человека, да, вот он знал, знал в школе учил одно, там в э, 20 лет он узнал, что на самом деле эти события были другими. Э, это как-то вообще отображается на э, взглядах человека? Ну, история, в принципе, она имеет право на переписывание, потому что есть разные взгляды. Единственное, вот в чем, например, отличается история повседневная, бытовая, от, например? Ребенок может попросить, пап, расскажи интересную историю, заметьте, это папин субъективный взгляд. А есть история научная, это абсолютно объективная, которая базируется на каких-то доказательствах. Но есть еще другой факт, эти доказательства можно произвести вручную, либо найти те доказательства, которые нужны нам. Согласно какой-то идеологии, согласно действующей общественного политического строя. Угу. То есть по необходимости. Поэтому это абсолютно естественный процесс, и, к великому сожалению, мы на них никаким, никаким образом не можем повлиять. Но история влияет на нас. История, смысле. естественно. Но тут идет процесс абсолютно взаимосвязанный. Мы придумываем себе свою историю, которая нас сейчас устраивает, которая нам интересна. Одновременно история при, принимает участие в формировании личности, например, будущего поколения, угу. формировании подрастающего поколения. Вот смотрите, знаю, что многие правители, да, они переделывали историю под себя, скрывая какие-то нелицеприятные факты, да. Э, вот на самом деле, как узнать, наверное, Юрий, к вам вопрос, где истина? Ну, истина, в первую очередь, в спивставлении, то есть не можно користуваться только одним джерелом. Угу. Коли Сталін, ну взагалі, коли в часи сталінізму було, е, треба було вступити в комуністичну партію, то була така книжаця історія ВКПБ. І там розділ про найновіший період ВКПБ писав особисто Сталін, тому що нікому він цього не довіряв. І так само як Нестор – літописець тобто був літопис там пару разів переписаний, відредагований. Але важливо можемо правду дізнатися тоді, коли ми беремо інші джерела, іншу літературу, яка в той час була. І чим більше враховано думок, тим в принципі можна вважати, що є адекватніший текст або розуміння цієї історії. От і дуже важливо давати кілька ключових думок, а не тільки там одну єдину правильну. в такому випадку. Якщо єдиноправильно, то скоріше за все. Точно ну, о, о, вот Виталий, вы когда э, делали свои фильмы, снимали, э, копали материал, скажем так, э, было ли такое, что вот э, некоторые факты вот попахивали, ну, заказушностью того времени? Не то, что заказушность, а справа в том, что мы все растаемо и постоим в определенной атмосфере, правильно? От, мама нам. Співає пісеньок, коли ще маленьких, тобто комусь українською, комусь російською, комусь японською і так далі. Тобто людина так розвивається і формується. І от, наприклад, у, у літніх людей зараз цей радянський знаєте, ось стержень, ну, як приклад, сидить у багатьох дуже міцно. Чи можна це назвати якусь заказушність чи ні? Тобто вони можуть бути щирі самі перед собою, розумієте, але вони могли не знати якихось фактів. Або вони, е, хоч стріляють, але вони ну, не можуть перебороти в собі якісь е, е. емоційні да, речі, да, які, які в них тоді постали, і тепер вони все не можуть категорично. Це знаєте, як мені часто доводиться спілкуватися ну, декілька разів я декілька документальних фільмів по історії УПА е, знімав. І е. ви знаєте, от Деяким людям, хоч говориш факти, що а вони будуть все одно говорити, це то біндеровці, які стріляють в спину нашим солдатам. Ти їм говориш, що НКВД то пришельці, які прийшли mm -hmm. на землю цих людей, які там е, зростали, у яких там хати, мами, які співали їм своїх пісень. Вони все одно розумієте, будуть говорити, вони стріляли в нашу спину, вони бандити і так далі. І нічим їх не переробиш. Розумієте, чи можна назвати це тенденційністю? Ні. Але прислухатися до цих людей також мені здається, треба принаймні, щоб ми знали. Що от були такі люди, вони зараз, і от в них є така думка. Ну, ясна, тільки їх нічому не переконаєш, мені здається, хоча деякі схильні до переоцінки, навіть не дивлячись на те, що їм може бути багато років. Я е, скажу таку ще річ, е, те, що людина міняється, знову ж таки, факти, якісь доходять, до неї доходять, якщо е, вона здатна е, ці факти усвідомити. І перебороти щось всередині у себе мені здається, це плюс, Значить, людина розумна, людина mm -hmm. здатна до якоїсь трансформації позитивної, так би мовити, справа тому, що я сам то із Донбасу, і я пам'ятаю, що я собі представляв цей повстанський рух, коли мені було років, наприклад, 12-13, чи щось таке. Знаєте, Бандерівці це приблизно як третій фронт після радянсько-японської війни 45-го року, тобто, вже. Квантунську армію розгромили, а ще там якісь бандити і наші от, воювали із ними, розумієте. Я думаю, що в древній історії теж є такі моменти. Не об'єкти в совєтській. Ну, очевидно. Тобто є навіть така, такі приклади, що перші книги, які там писались ще не на папері, а на папірусі, то. Потім наступні правителі замивали текст, писали новий текст ідеогічно, і зараз ну, вже типу правильний. Але зараз техніка дозволяє прочитати, що там було написано. І ми так дізналися багато античних творів, які дотепер були невідомі, які на той час вважалися, що такими, що втратили цінність. Тому так, це вічно. Я кожен хоче, щоб приблизно його думка була домінована, От особливо це правителі, і в особливо в середньовічний період, і в древні часи, коли жорстокість була дуже висока, то нав'язували. Це тоталітарні суспільства існували. Mm -hmm. В Тих тоталітарних суспільствах, очевидно, найпростіше функціонували такі прості, mm -hmm. дуже чіткі, зрозумілі моделі, які легко було доносити. От. Але дійсності воно так не є. Через те важливо е ну, в сучасному розумінні мати інші джерела і шукати за цими джерелами. В принципі, зараз інтернет цю роль і виконує. В древнеегипетских документах деятельность фараонов обычно изображалась в преувеличенном виде. Например, указывалось, что Рамзес II внес решающий личный вклад в победу в битве при Кадыше, самостоятельно уничтожив полчища врагов. На самом деле Рамзес II лично участвовал в бою только когда прорывался с небольшим отрядом из окружения, а сама битва не принесла очевидной победы ни одной стороне. Но, несомненно, результатом этого сражения стало усиление влияния Египта. После смерти фараона Ахнатона, проведшего религиозную реформу и пытавшегося ввести единобожие, новый культ был объявлен ересью. Изображения и скульптуры Ахнатона уничтожались, а его имя было изъято из документов. Константинов дар – подложный дарственный акт Константина Великого римскому папе Сильвестру, служащий одним из главных оснований для папских притязаний на верховную власть, как в церкви, так и на высший сюзеренитет в средневековой Европе. Документ говорил о передаче Константином I верховной власти над Западной Римской империей главе Римской Церкви. Подложность дарственного акта доказана в 15 веке Лоренцо Валла. Один из первых в России документально подтвержденных случаев фальсификации истории по политическим мотивам относится к царствованию Ивана Грозного. По указанию царя был написан лицевой свод, целостная запись истории с древних времен до текущего момента. В последнем томе так называемый синодальный список, где рассказывалось уже о царствовании самого Грозного, кем-то были сделаны правки, в которых воеводы и бояре, попавшие в немилость царю, обвинялись в различных неблаговидных деяниях. По некоторым предположениям, боярский мятеж 1533 года, описанный только в синодальном списке, но не упомянутый более ни в одном письменном источнике, также был целиком придуман. С приходом к власти Гитлера вся история человечества была приведена нацистскими учеными в соответствии с расовой теорией, то есть сфальсифицировано целиком и полностью. В 1939 году Гитлер собрал группу теологов-протестантов и основал теологический институт по вопросам деевреизации. Теологи толковали религиозные тексты, стремясь изменить данные о евреях. В частности, в 1940 году было официально провозглашено, что Иисус Христос не был евреем. Утверждалось также, что он прибыл в кавказа В сталинские времена вместе с физическим уничтожением деятелей партии, армии и культуры их имена также стирались в исторических источниках. Основополагающую роль в создании мифологической картины советской истории сыграл созданный частью лично Сталиным, частью под его редакцией, краткий курс истории ВКПБ. Среди мифов, созданных кратким курсом, особенно живучим оказался абсолютно ни на чем не основанный миф о решительном отпоре под Псковом и Нарвой, якобы данным немецким оккупантам молодой Красной Армии 23 февраля 1918 года. Этот миф пытается поддерживать до сих пор празднованием Дня Защитника Отечества. Несмотря на наличие множества свидетельств, документальных и научных подтверждений, иногда ставятся под сомнение такие очевидные исторические факты, как Холокост или геноцид армян. Да, от э, по поводу вимислів, наприклад, там часом. може бути просто вимислом. Допустим, історія, э, яку ми приймаємо, в вот за э, дійсно історичний факт. Вот такое вам встречалось? Половина по повісті Нестор Літописця – Це такі красиві вигадки, легенди про якісь речі. Ну, починаючи від того, ну найпростіше, що там був князь, і він десь. Коня делегував, щоб він там побув, і потім е він прийшов на могилу князя, там череп, копнув, вилізла змія, його вкусили, і він помер. Цей сюжет конкретно був пов'язаний. Тезою, яка здається дуже далека від цього, що змія символізувала язичний період mm -hmm. до тогочасний, і князь відповідно дуже це не сприймає. В результаті змія це щось таке погане. Змія, яка всадить в сиди це проблематично. Та ще на горі в наших умовах. Тобто, я не знаю, чи багато киян бачать змій по околицях, і відповідно, от це співставляється і виводиться. Що це, скоріш за все, вигадка? От чи там легенда про засновників міста Києва, тобто вона така красива, а є там цілі школи, які доводять, що це там мало не шведські свенські імена, які дещо потім перетрактувалися. От. Але в наших підручниках це йде чиста правда, все, що воно так і більше ніяк не було. Юрій, от такі переміни в наших взглядах а як впливають на людину? Ну, вряд ли это перемены, как бы это просто-напросто новый взгляд с позиции развития общества и науки. Психология есть такая категория личность. Личность это набор каких-то индивидуальных психологических качеств, которыми носит человек причем что интересно понятие личности оно не подразумевает обязательно наличие физического тела вот, например Остап бендер заметьте такого человека в истории не было но личность существует причем довольно таки устойчивый носитель определенных качеств мы его цитируем иногда восхищаемся по законам психологии личность формируется один из методов и средств формирования личности это мифологизация. Человек, когда растет, он создает вокруг себя конкретный миф. Например, рыбак, чтобы создать себе статус-образ рыбака, говорит, что он рыбу вот с такими глазами ловит. Мальчик в пионерском лагере говорит, что он слишком мужественный. Девочка говорит, что она слишком красивая. То есть таким образом, заметьте, это абсолютно естественный процесс. И абсолютно нормальное явление, когда, допустим, в каких-то целях пропаганды, в политической борьбе для достижения власти, вот это естественное явление берут на вооружение. То есть mm -hmm. хотим бы выдвинуть человека и чтобы он занял доминирующую позицию, мы искусственно создаем а какой-то... Что -то миф. происходит, если этот миф разрушается? Вот когда он разрушается? Ну, падает, разрушается сама по себе личность. То есть человек теряет... То есть очень сложно, например, за мифом увидеть реальных реального Само человека. Что Да, втратить. По сути дела, я тем за императором, да, когда в 1945 году да. капитулировала Япония, то было просто вал самогубств чер через что? еще, ну вы знаете эту историю. Лю да, люди да? ж верят именно да. в этот да. образ, выдал, а как не в самого конкретно У России, оператор, Наша сегодняшняя да... история она нас как-то разрушает или нет Сложно сказать. Но сегодняшняя современная история больше старается наоборот. Вот не нас разрушает. Современная история пытается открыть глаза на более-менее относительную реальность. То mm -hmm. есть сейчас идет процесс не разрушения... А гиганты, откуда мы знаем, а что это глаза. реальность? То, во всяком случае, надо в это верить, исходя из того, что как бы, на сегодняшний день относительно более-менее научный подход ко всем, mm -hmm. к, к новым открытиям. Mm -hmm. То есть реально. Ну, во всяком случае, заметьте... Э, Отсутствие принудительного характера, mm -hmm. принудительной истории говорит о том, что есть основания верить. Вот если навязывают насильно, в качестве какой-то аксиомы, постулата, догмы, вот там верить оснований нет. Сейчас как навязывать насильно? Сейчас просто... Нет, я говорю, сейчас, да. сейчас не навязывают насильно. Сейчас да. дают право выбора, пожалуйста. Да. Вот вам Плюс интернет. Держу, пожалуйста. Да, взвести, пожалуйста. Альтернативных решений великое множество. Не верьте, проверьте. Но при этом есть большое чуть покуса все-таки с старыми вещами эм, и пропагандистскими штампами. И это видно, в принципе, на каждом вопросе. Да. да. Вот начиная с того, от вот, наипростейшее проявление, у нас есть или другая световая война, или Великая Великобританская война. И противостояние этих двух символов или смыслов, они очень показательные. Ну, кстати, тут заметьте, у нас же ностальгия по старым временам именно из-за удобства. Потому что вот эти штампы позволяли штамповать, именно навязывать, допустим, какие-то алгоритмы социального воспитания, формирование каких-то норм поведения. Они были готовыми. Сейчас их нет. Сейчас надо включать креатив и что-то изобретать. Хорошо, сейчас штампов нет, но тем не менее, вот тот же президент Виктор Янукович некоторые историки... Фізичні документи не розрішив розкрити. Насправді, все, що там можна було розкрити, Володимир Ветрович, будучи керівником архіву, СБУ, не порозкривали, те, що найважливіше. Але... Ну я розумію, що в принципі є така тенденція, якщо не дозволяти розкривати документи. А про що йдеться? Йдеться про документи, які стоять грифи секретно. Тобто це більше Подождите, ну що вони можуть вже змінити ці документи спустя стільки років? Життя. Наприклад, є протоколи допитів, ага. є протоколи, де доповідні де пишеться сексоти писали на конкретних людей і можна розкривати, хто це був. І в чому суть люстрації? Так, якщо а людей, то вже тих немає. А патрон потомки... є багато з тих людей до тепер, які. І були сексотами і uh -huh. на КГБ працювали, вони отримують зараз досить високі державні пенсії. А люди, які е, страждали від них, пройшли концтабори, і вони зараз дехто отримує навіть мінімальну пенсію, а дехто навіть до тепер не визнаний і не реабілітований. Uh -huh. вони... Ну хорошо, ну опять же, можна відкрити секретні архіви, да, і переписати. Ну це вже називається фальсифікація. Ну зачем фальсифікувати, якщо Можна просто не розкривати. Хорошо. От цікаво, от на сьогодні хто сьогодні грає роль такого некого Нестролитописца. В основном один, кстати, очень важный носитель исторических фактов ⁇ это литература, художественная литература. Историческая литература. письменные, Все, все что вложится в носители, в накопители. Угу. То есть это вербальные тексты, все, угу. что вербализуется. Вот сейчас угу. мы просто на это внимание не обращаем, вот библиотеки забиваем. Ну, лет через 100, через 200 это будет серьезным источником пополнения знаний. Первоначальное значение слова История восходит к древнегреческому термину, означавшему расследование, узнавание, установление. История отождествлялась с установлением подлинности, истинности событий и фактов. В древнеримской историографии это слово стало обозначать не способ узнавания, а рассказ о событиях прошлого. Вскоре историей стали называть вообще всякий рассказ о каком-либо случае, происшествии, действительном или вымышленном. В более узком смысле истории история — это все-таки наука, изучающая всевозможные источники о прошлом для того, чтобы установить последовательность событий, исторический процесс, объективность описанных фактов и сделать выводы о причинах событий. Ученый, ведущий подобную исследовательскую деятельность, называется историком. Поскольку историки являются одновременно наблюдателями и участниками событий, их исторические труды написаны с точки зрения их времени и обычно не только являются политически пристрастными, но и разделяет все заблуждения своей эпохи. По словам Бенедетто Кроча, вся история – современная история. Историческая наука обеспечивает истинное изложение хода истории путем рассказов о событиях и их беспристрастного анализа. История хранится в музеях, библиотеках, архивах. Кроме архивных источников, историки могут использовать надписи и изображения на памятниках, устные предания и другие источники, например, археологические – Археология особенно полезна для исторических исследований, не только подтверждая или опровергая показания очевидцев событий, но и позволяя заполнить информацией временные промежутки, о которых нет свидетельств современников. В наше время история создается усилиями научных институтов. Интересно ваше мнение. Почему, по-вашему, переписали историю современную? и из учебников изъяли просто раздел об оранжевой революции. В учебнике, кстати, в школьном по истории, там немножко смешно было написано, там было написано, там фраза, почему его изъяли, фраза была и действительно детки, кстати, смеялись, что вот это событие перевернуло мировоззрение всей массы, всей, ну, то есть, всего всей народа, массы. в том-то и дело. Вот из-за этого больше всего. А факт состоялся, он есть, его кто его будет отрицать? Оно у всех, кстати, на протяжении истории Украины это, пожалуй, самая яркая события в общественной жизни, в общественно-политической жизни, его же никто не отрицает. Ну, и были и положительные стороны, и отрицательные стороны. Трагедии убить из этого не треба, что там забрали, не забрали. Ну да, забрали, к прикру, но это скорее всего от дурости наших чиновников. Залежит на от того, что там было, или не было революции. Нет, ну знаете, я вот здесь вот, вот так вот назвал, то, что нет, ограниченность мышления чиновников, как раз было принятие решения забить это в учебник по новейшей истории. Заметьте, тут как бы идет раскол общества. Если это в учебнике истории, это это событие трактуется именно так, то есть идет перевес. Нельзя в, современные, в современные факты, нельзя таким общим как, Хорошо, категорически заявлять. Если в учебнике это идет так, это правильно. В том-то дело, что это идет навяз, на, на, навязчивость. Это навязывание конкретной мысли, которая записана. Вот общество должно выйти на немножко другой социальный уровень. Сейчас пока что еще вот те события, они еще свежие перевариваются. То есть идея-то сама по себе не умерла. Она еще есть, она витает в головах. Как бы люди еще являются носителями. -то. Вот когда немножко перейдут на другой уровень, когда появится другой объект для, yeah. допустим, внимания, для сосредоточенности, для творчества, вот тогда можно уже реально оценивать, что произошло в четвертом году. Вы знаете, вот часто приходится слышать упреки, что вот мы не знаем там своей истории. А ми її реально не знаємо, тому що ми, би, ми, не, ми знаємо ту історію, яка нам доступна, тобто те, то, що ми можемо почитати. Ми не знаємо переважно через те, що ми не хочемо знати. Середній наклад якоїсь книжки, яка виходить, от, mm -hmm. яка розкриває ХХ -е століття через середнь... середньовішу історію України, середній наклад рідко коли заходить за 3000 тисячі примірників. Для країни 46 мільйонів, з яких там дуже високі. Процент людей має вищу освіту, це мізер. Колись в Галичині, ну, в Західній Україні, під час там, польської окупації, то 3 тисячі примірників хватало тільки для цього контингенту, mm -hmm. і це було більш-менш нормально. Тому е... Але виходять по перше, бракує цікавих авторів, які би писали красиво, і знакових і рейтингових авторів, які б, думку яких би довіряли, або суджень, які би довіряли більшість людей. Тому я думаю, що з часом ми будемо знати кращу історію. І будуть люди, які будуть писати цікаві спогади, не там компілювати або в когось передарати, як це зараз інколи буває. А які будуть властиво подавати. От. І друга рекомендація: що в принципі речі, які спогади виходять, навіть якщо будеться на літературу, яка виходить, то дуже багато. Виходить з погодів, і це позитивно. Бо ми цю живу історію, де людини може вже немає, але є думки викладені. Mm -hmm. От і з часом все це буде структуровано будуть різні думки збалансовані і. Люди на там зі сходу і заходу на істрічних конференціях зараз нема великої дискусії про те, яка там історія України така чи така була. Тобто деталі, ну дискусії ведеться в світлі там якихось невеликих цифр. Але щодо загальної концепції, це хіба що приїжджають люди, які мають завідомо упередження, ну такі. Скоріше вже історики, або історії від ідеології, пропагандисти. Тоді там може бути дискусія. А серед професійних істориків дискусії на предметах історії України великої немає. Тобто вони більш-менш мають єдине бачення, хіба що можуть про ті штампи сперечатися, як це правильно назвати. Або а ще краще придумувати інші варіанти назв. Ну, ви з тим, що ми не знаємо своєї історії. Да, я згоден, тому що переважна більшість людей, як мені здається, історію не знають або якісь поверхневі речі знають і, чи штамповані, які вбиті свого часу було пропагандою радянською, наприклад, так. дуже правильно свого роб... часу робили оунівці. Звідки Шухевич, Бандера і так далі. Це пласт, сокіл, тобто дітей з маличку. А... Ось відчували, б mm -hmm. прививали патріотизм, в фізично виховували, щоб вони сильні були. Розумієте, тут була внутрішня органічна потреба в тих дітей вивчати свою історію, тому що історію забороняли. І через це я кажу, що зараз подібне є, що коли в підручнику немає помаранче революції, ті, хто це вилучають. Як би воно не було записано? Вони роблять собі тільки на шкоду, тому що діти дізнаються більше і краще якіснішу інформацію, і вони все одно свою оцінку створять. Закарпаття, як не дивно, там різні політичні сили поважають там, тих карпатських січовиків, і навіть за періоду кучми це було в порядку. Тобто Карпатська Січ визнавалася, як воююча сторона, по суті. Але от те, що більше з них були унівцями, це якось закривало. Юрий, чому ця ідея нас научить? Ну как к чему? Это очень хорошая идея, например, для воспитания подрастающего поколения, для формирования патриотизма. Надо mm -hmm. создать четкий образ карпатского украинца, образ защитника, образ носителя добра, миротворца. По таким образом как бы создать положительную личность, достойную для подражания. Mm -hmm. Чтобы, например, молодой человек, увидев вот этот образ, рисованный, вербальный, либо какой-нибудь другой, он захотел бы тоже стать таким же именно. И делать, поступать именно так. А дальше разработать несколько моделей поведения. Например, вот, например, карпатский украинец никогда не лжет. И более того, он еще и защищает, его все боятся, он способен защитить, отстоять. Поэтому он очень уважаемый человек. Он красивый, он сильный, ловкий, смелый. Получится фильм. Это вы знаете, у нас, кстати, вот проблема в том, что отсутствует как раз классичная украинская поговорка. В мило готоватыны, в мило У нас есть хорошая история. Мы просто не можем ее подать красиво на блюечки нашим людям. Да, здесь я с вами абсолютно согласен. А вот тут, кстати, я прошу прощения, вот такой очень важный психологический момент, который мы не то что не замечаем, мы его игнорируем. Дело в том, что знание истории – это залог успеха уверенности в будущем. Если мы знаем четко, кто мы, откуда мы происходим, это как бы столб, это фундамент нашего будущего. А вера в будущее это продуктивность, производительность это все, что хотите. Спасибо. Я вам бы так еще сказал, что нужно, вот из ист, фаховой историки. Опрацюють матеріал, а, наприклад, наша робота як документаліста в цю історію подати дуже легко і дуже цікаво. От тоді саме легка і цікава подача допоможе загальній освіченості населення, үху. і тоді люди не будуть вважати, що історія це нудна, якась наука це дійсно це дуже цікаво. може бути захоплююче. Спасибо вам большое. Итак, гости сегодняшней нашей программы – это Юрий Юзич, историк, Виталий Загоруйко, режиссер-документалист и Юрий Ирхин, психолог. Спасибо вам еще раз. История – наука неоднозначная, и каждый может интерпретировать ее по-своему. А вот где же истина, расскажет опять-таки же история. Это смарт-шоу. До встречи.